Мы данным парадом хотели бы поздравить наших жителей с праздником Днем Святого Валентина, пожелать всем любви и заодно, чтобы каждый в этот день услышал такую фразу, как «давай поженимся». Я поздравляю всех с праздником влюбленных и желаю всем счастья, благополучия. Всех поздравляю с Днем влюбленных. Любите, дарите улыбку всем, не только половинкам, всем и друзьям, и подругам, и одноклассникам, и даже маме. Поздравляю всех жителей города Шымкента с 14 февраля. Желаю вам долгой любви, настоящей любви. Доверяйте друг другу, любите друг друга.